Зирафина Сацерского Ахопшче, и на Хагдзой Тапсна Хабар студия Усура, Айфир Халаганзе, Чудесна Растахуб, Анахемш, Мушапнуха Ду, Мушапнуха Лаша, Чан Бзила Шняйцеге, Рабха, Ицеге, Сглас артистаху, Шнапаца Жуила, Апсна Хабар, Социал Пхакорче, Итажгалла, Ярубаски, Алайк Кваукшургалла, Уи Ялнаршут, Харитахва видео, Иха. Ава ирбар пепша гацара. Уже среди стахуб эхетпи айти жюри алаху. Абсолютно депутат афпи айзера Алхас Чинджал, Рубаски Ивиза Гарю Какая, Аважлар Тусвича Ливан Микай, Алхас Асланзы. Здравствуйте, уважаемые зрители. 25 сентября 2021 года в Апсна Хабар вышла публикация с заголовком «Что делать с абхазской энергетикой?». И тогда участвовали те же лица, не считая меня. Вот. Сегодня получается такая вторая серия, вторая часть уже спустя 1,5 года «Что делать с абхазской энергетикой?». Напомню, за последние 2 года с небольшим сменилось несколько уже руководителей Черноморэнерго. Наверное, это может означать, что у власти нет понимания, как в итоге решать вопрос энергетики, но есть отдельные события. Вот мы помним, можно сказать, уже скандальный ремонт Ачугары. До сих пор неизвестно, насколько эти сметы были законны или незаконны. Мы видим перестановки, совсем недавно произошла очередная. Вот. И вслед за этим в «Спутник Абхазия» было интервью депутата парламента Реза Платоновича Зантария, где было сказано, что вторую перепадную планируют в ремонт и реконструкцию планируют привлечь инвесторов. И я помню, что и на том эфире 1,5-годовой давности вы тоже говорили об инвестировании и о законе об энергетике. Поэтому слово хочу передать экс-депутатам парламента Алхас и Гари. Что делать с абхазской энергетикой и вообще что изменилось за эти 1,5 года? Потому что почти все предсказания, которые были, тогда вот во время того эфира все сбылось. Может быть, вторая часть тоже предсказаний будет? Во-первых, всех приветствуем, поздравляем с прошедшими праздниками. Теперь это то, что мы будем говорить, наверное, сейчас термин такой появился, повангуем. То, что мы тогда наговорили, к сожалению или к счастью, скорее к сожалению, сбылось. То есть ничего не поменялось, вектор, заданный правительством на либерализацию политики относительно энергоотрасли, как был очевидным, так и остается. Теперь приступили к реализации. Последние месяцы, поправьте, полгода, скажем, это все еще ускорилось параллельно с темами, напомню, вот этого переселенстроя планируемого, это строительство космодрома и так далее. И все сейчас как вишня на торт, то есть структурно люди подходят. Поняли, что и там надо структурно подходить, подошли наконец-то к теме энергетики. Естественно, если мы вангуем, то скажу, что в этом году предпримут попытку естественно разбора по запчастям комплекса перепадных, по запчастям имею в виду в юридическом смысле слова, так он разобран, в механическом фактическом состоянии находится. Что касается юридических моментов, естественно, будут пытаться, и боюсь, конечно, этого предсказывать, внесут изменения в закон об электроэнергетике, что логичным продолжением является. И абхазская сторона, правительство, видимо, живущее в отдельной реальности от государства абхазского, будет иметь, что значит, владельцами сетей, земель, объектов будут инвесторы, никак не абхазское государство. Все это прикрывается тезисом о том, что государство неэффективный управленец, причем озвучивают это люди, находящиеся на должностях, которые, собственно, и должны быть эффективными управленцами, да, но при этом их у многих это два лица получается. Здесь они
на государственных должностях неэффективные управленцы, а где-то в другой жизни они владельцы всего этого оказываются и довольно эффективные управленцы. Да. Собственники и управленцы. Просто тоже. когда меняется форма собственности, сразу появляется эффективность. Да? И вот это сейчас, конечно, мое ехидничание там, и усмешки, это все было бы смешно, если бы не было так печально. Вот это настоящая линия вообще раздела в обществе, отношения к нашей жизни. Не вот это Амцахара, ФНЕшное разделение вот недавнего прошлого или вот это по фамильно-партийному принципу. Вот линия разделов нашего народа. Кто за личный карман и кто за государственную модель строительства, управления вообще жизни нашего общества. Я просто один момент хочу вот обозначить, когда вот сейчас представлял, да, эфир, рассказывал о нем. Вы говорили о том, что будет повышение цен. Ну, конечно, это повышение, оно случилось, да, уже без митингов и так далее, все произошло. Но никакого отчета о том, насколько это эффективный способ оказался, да, в увеличении бюджета там, и так далее, ничего мы не получаем. Но вторая часть, да, как ты говоришь, продолжение следует, то есть как бы сейчас хотят уже либерализацию довести до конца, несмотря на то, что первая вроде бы не принесла успеха, да, то есть если бы власть показала бы, что вот видите, мы повысили цену, собираемость увеличилась, наши шаги оправданы, но мы получаем негативные последствия шагов власти, но она продолжает идти по этому пути. А вот. Почему? Потому что... Ну, наверное, с нашего молчаливого согласия. Правильно? Ну, мы не молчим. Ну, мы не молчим с тобой, но, видимо, большинство населения, как считает, это мы же их выбрали, это люди, знающие свое дело. И плюс в 2020 году, может, я там в датах ошибусь, разрешенный, легализованный, да. Вернее, процесс добычи майнинга, криптовалюты, вошедший в обиход каждой абхазской семьи, закрыл рот многим тем, кто был еще способен был думать, что он разрушает собственную страну. Все, мозги отбила эта машинка, и вообще людям не до этого. Лишь бы был свет, неважно какой ценой, и кто хозяин этого света, как нам утверждают, какая разница, кто хозяин добытых киловаттов. Ну это же примитивнейшее мышление. Где здесь государственный подход? Ты что ожидаешь, что эти люди оторвутся от этой они присосались к этой добыче майнинга, если говорить о простых людях? Вот им подачка. Ну вот я, кстати, по поводу интервью Реза Платоновича еще хочу сказать, что он прогнозирует, что уже с сентября этого года начнутся веерные отключения, потому что то, что позволила себе энергосистема Ингургэс, в этом году там меньше 420, да, или там даже 10, уровень воды. То есть как бы мы исчерпали абсолютно все возможности в этом смысле Ингургэса, у нас нет никаких запасов, и поэтому, например, он уже предсказывает, что будет, наверное, с сентября, чтобы не доводить до таких крайних моментов в зимой. Да, гидробаланс они нарушили, да, его трудно уже восстановить в таких условиях. Гарри, может продолжишь? Вот, вот эти ваши, извините, чуть-чуть, как бы, может быть, слишком, может быть, ты сказал, было бы смешно, если не было бы так грустно, но все-таки ваши предсказания тогда сбылись. Да, это были не совсем предсказания. Ну, это анализ, да, понятно. Сейчас мы не на кофейной гуще гадали, но какой-то анализ пытались провести на фактах, на цифрах, которые имели. И в итоге к этому пришли. И, в принципе, я думаю, и те люди, которые находились у власти, они тоже понимали, что они делают. Я уверен в том, что это было все умышленно. Почему вообще хочется чуть расширить эту тему? Почему вообще вокруг энергоотрасли вот столько все происходит за эти 3 года? Это только из-за того, что у этой энергоотрасли есть огромный потенциал, то есть денежный потенциал. Это вообще единственная отрасль экономическая, да, сфера в Абхазии, где точно можно знать, какие ты деньги можешь за это получить. Допустим, если мы возьмем туризм, там все цифры условные. Если возьмем сельское хозяйство, там тоже все условно, может, ты можешь посадить, не получить результат. А здесь единственная отрасль, где у тебя есть товар, где у тебя есть потребитель, есть у тебя определенные объемы, которые потребляет твое население.
И хочу вообще раскрываю цифры, чтобы для всех было понятно, за что идет основная борьба. То есть ты хочешь сказать, это единственная отрасль, где есть дефицит, да, самой цены энергетики, гарантированный дефицит. То есть сколько бы его сейчас на данном этапе не было, его все равно люди должны будут потребить. Нет, я что хочу сказать, что это единственная отрасль, где мы можем прогнозировать прибыль, если у тебя есть тарифы, есть определенный объем. И не совсем, я бы по этому поводу поспорил, потому что собираемость вот сейчас тарифов... Я сейчас к этому приду, собираемость сейчас на данный... Не факт, что она принесет столько денег, сколько... Да, я с этим согласен, но у нашего правительства есть план. Вот они, пусть покажут, они хотят взять кредит, правильно? Почему у нас собираемость на таком уровне? Потому что нет прибора учета. Чтобы установить прибор учета по всей стране, у нас примерно 100 тысяч абонентов. Они предполагают взять 1,5 миллиарда кредит, и это примерно по 15 тысяч на один прибор учета. То есть в течение 2 лет у нас во всей стране будут приборы учета. Практика показывает, где есть приборы учета, там собираемость выше 90%. Я к этому говорю, что у правительства утвержденный план, они идут к такой прибыли. У них уже всем известно, опубликовано было, я не знаю, общество до конца, может, и не изучило, поэтапное повышение цен, тарифы утверждены до 2026 года. То есть для физлиц там в 2023 году сегодня, в этом году у нас 1,3 для физлиц, в 2024 1,8, в 2025 2,2 для физлиц. И в 26-м 2,7 для юрлиц, там 2,6, 3,2, 3,8. В итоге, если объем потребления, который мы потребляем, там в рамках даже 2 миллиардов рублей, когда это было без майнинга, вот к 2019 году, если прийти, потому что все остальное здесь по майнингу нагрузки, там миллиард у нас повысилось, то прибыль предполагаемую, которую они хотят получить в этой отрасли, это больше 5-6 миллиардов рублей. Я к чему эти цифры озвучиваю, почему борьба такая идет за эту отрасль, почему хотят ее взять в частные руки, передать. Частные руки — это те же чиновники, которые знают, что такой потенциал в этой отрасли есть, они хотят на себя оформить там перепадные сети, и вот этот пул, который больше нашего местного бюджета, в принципе, да, вот 5-6 миллиардов мы абхазский бюджет собираем, это все налоги, таможенные сборы, все, что НДС, все, что у нас есть, вся экономика, которая откладывается в наш бюджет, это примерно такая же цифра, где в Черноморэнерго такая же сумма может собраться. И вот процесс, какой шел 3 года? 3 года шло разрушение этой отрасли для того, чтобы доказать нашему обществу, что это невозможно сделать, что нам без инвесторов практически выйти из этого кризиса невозможно. Надо поменять закон об электроэнергетике, передать частные руки. Все это мы 3 года с этим, в принципе, мы не молчали, с этим боролись, и когда мы были еще в парламенте. Здесь еще самый большой важный момент, что этим занимаются 2 группировки. У нас двоевластие, это никто, наверное, кто чуть-чуть близок к реальным нашим абхазским. У нас есть группа Бжания и группа Анкваба, которые противоборствуют между собой. Администрация, президент и правительство. И правительство противоборствуют, и все экономические сферы нашей страны, они поделили, в принципе. Кто-то забрал больше, кто-то забрал меньше. И вот эти 3 года, которые мы наблюдали, вот эти все провалы, все решения, где вот крах везде наблюдаем, это было их соперничество между собой. Правительство доказывало администрации президента, что они не справляются, что они не могут это сделать для того, чтобы себе все это забрать, на себя оформить. Команда Бжания точно с этим не справилась. Александр Анкваб это им доказал по Чигваре, по майнингу, по всему. Майнинг, кстати, это не была инициатива правительства, это была инициатива администрации президента. И вот в этой борьбе они тихо-тихо уничтожают нашу отрасль. Мы тезисы какие от них слышим? Администрация президента в лице президента говорит, что у нас кроме инвесторов шансов нету, мы ничего не сможем сами сделать. В то же время Александр Анкваб говорит, у нас вообще нету энергетики, у нас есть провода, это он на обещаниях официально человек заявляет о том, что у нас вообще ничего нет, у нас какие-то провода есть. И то они обвисли, то они провисают, и сегодня даже мы видео там всякое видим, где они сегодня испарение вот там от них идет. Так они преподносят обществу. Для чего это делается? Это искусственно внедряется нам мысль, что
это невозможно исправить, но если мы возьмем в свои руки это, то мы, вот как Алхас Владимирович сказал выше, что мы начнем эффективно управлять, государство является неэффективным управленцем, это говорит президент, который стоит над государством. Если неэффективно государство, значит он неэффективен, значит эта команда должна... Нет, он не управленец говорит, он говорит собственник. Собственник, да, плохой собственник. Но если, значит, управление плохое, значит, результатов нету. Если это говорит президент, значит, в любой другой современной стране это дорога в тюрьму была бы. Но здесь у нас полная деградация всех институтов власти, мы это понимаем, в обществе у нас ужас происходит. Очень сложно донести все, что мы хотим донести до общества, но эта борьба в итоге ради вот этого огромного ресурса. И сегодня, когда вопрос о перепадных стоит, я хочу о цифрах сказать. Вот они говорят, что перепады ничего не стоят, что это уже все разрушено. На самом деле строительство гидросооружений современных, да, если вот сейчас взять, начать строить 1 киловатт гидростанции, это 2500–3000 $3000 стоит строительство. Вот 120 мегаватт номинал 3 перепадных. Вот посчитайте, сколько стоит построить это все гидроузлы, сами бетонные сооружения, помимо этих турбин и всего остального, это последнее, что нужно. Вот это все у нас уже есть. Они говорят, что это ничего не стоит. Это 70% от строительства гидросооружений. Если это строительство одной перепадной стоит 10 миллиардов, то 7 миллиардов уже есть. Это то, что нам преподносит, что это ничего не стоит. А если в киловаттах взять, то запустив 3 перепадные, примерно, если мы своими силами это сделаем, да, не передадим это, вот здесь называли Резу Зантария, хочет взять одну из них, а потом еще появятся еще люди, которые хотят и вторую, и третью взять, в итоге абхазское государство от этого получит 20-30%. Он говорит, что это один из инвесторов Сухум КЭС. Ну это сейчас, я просто как бы себя в третьем лице как для точности выглядит. Формулировок просто. Да. Примерно 700 миллионов киловатт-часов в год могут, потенциал выработки этих 3 станций. Дефицит у нас в миллиард уже в прошлом и позапрошлом, хотя этот дефицит, он искусственный, заманенный. На самом деле это будет наш профицит, если мы все правильно сделаем. И 700 миллионов киловатт-часов, если продать населению по этим цифрам, которые они уже утвердили, так и будут продавать, то это выйдет только с этих перепадных, просто на 2 рубля тупо умножим, да, в среднем, там цены же выше, в 2024 году намного выше будут. Вот уже это будет 1,5 миллиарда рублей. Черноморэнерго только с этих в год может зарабатывать с этих подстанций. А восстановление их стоит примерно 1,5–2 миллиарда одной перепадной. Если взять всю сумму, которую предполагает заработать Черноморэнерго, это 6-7 миллиардов, мы в течение 2-3 лет, когда мы в соответствие приведем все, и нагрузки снизим, и потребление у нас понизится, и собираемость увеличится за счет приборов учета, мы ежегодно можем по 1-2 перепадные легко вообще восстанавливать. Это наш единственный, кстати, потенциал, где мы можем генерацию увеличить. Если мы все это не планируем делать, зачем мы берем кредит, зачем мы все это остальное делаем, если они хотят взять, разбазарить, просто в свои частные руки взять, единственный потенциал для увеличения генерации. Ну, сейчас ты описываешь такую бизнес-модель, да, как бы, в которой, бизнес-модель, я к тому, что, окупаемость там быстро, если вот я знаю, бизнес-модель, это не бизнес-модель, это модель, это вот для того, чтобы разворовать. Бизнес, это я поняли, у населения. Слушай, они, пользуясь властью своей, хотят единственный потенциал для развития, который у нас есть, они хотят прикарманить, а потом впоследствии всю жизнь наши дети будут работать на них, потому что они будут повышать тарифы, когда они станут хозяевами, никто их регулировать уже не сможет, мы будем всю жизнь им платить, они будут очень богаты, мы будем, может, радоваться на первом этапе за наших соотечественников, но развитие страна никого не получит. У них и так все хорошо. Если мы будем сидеть и ждать, когда они насытятся и перестанут делать то, что делают, это напрасно мы это делаем, потому что у них аппетиты растут, как говорится, во время еды, их невозможно остановить, просто если мы будем не реагировать на такие ситуации. Поэтому
Я когда говорю бизнес, это, конечно, в кавычках, и вот я обращаюсь, Ливан, к тебе, и вспоминая твой вопрос Гарику, по поводу того, что когда у тебя есть уже продукт, да, или когда у тебя уже есть клиенты в определенном количестве, которых наверняка только становится больше, у тебя есть продукт, который ты можешь им предложить, поэтому я назвал это в кавычках бизнес-моделью с довольно быстрой окупаемостью. Если кто-то вложит, если кто-то вложит 1,5 миллиарда и через год он их вернет, а еще через год он станет на 1,5 миллиарда богаче, ну это очень хорошая модель. Здесь почему я не считаю это вообще бизнесом, проектом, потому что здесь надо посмотреть по тем данным, которые у нас сегодня существуют по этому проекту. А данность такая, что перепадную ГЭС вытащить из общей системы, энергосистемы невозможно. То есть, например, да, ты забираешь часть этой энергосистемы, но ты же не можешь напрямую провести линию к потребителю. Ты опять в общую систему должен эту электросистему. А кто собирает деньги? Государство собирает деньги и отдает тебе. То есть ты входишь в эту систему с такой данностью, что ты получаешь часть государственного имущества, значит, вкладываешь туда деньги, отдаешь государству его часть, меньшую часть, да, там 30%, и вся ответственность опять ложится на государство. В таком виде приватизация или часть разгосударствления — это просто афера. Да. Это больше по-другому это назвать невозможно. Вот я извиняюсь, Ливан, перебью. Да. Оценки вот этих объектов, они даже не удосужились ее сделать. Вот сколько сегодня объект стоит, мы же говорим о чем-то там какие-то. Да. Вот еще не было государственной экспертизы по оценке имущества, которое они хотят передать в аренду. Даже вот это не хотят сделать. Ну, я боюсь, что если здесь будет оценка, она будет, если государственная, да? Понятно, скорее всего, она будет. Они ее тоже криво, неправильно сделают. Даже это не сделать. Даже оценка не будет правильно сделана. Мы уже знаем, как это оценки решают. Заранее знаем, что она будет занижена. В прошлый раз, когда мы обсуждали, там был не одно предложение, было несколько. Да. Одно из них тогда мне показалось очень выгодным там, для абхазского государства, для населения. Что с этими проектами? Вот несколько проектов было 3 бенефициара. Один был Ливан Мибония, который предлагал абхазскому государству восстановить за счет там каких-то европейских денег в собственности у нас остается 50% генерацию делить. И это было одно из самых выгодных предложений. Потом второе предложение было от компании Биtriver, это майнинг компания. И третье предложение было того же Сухумгес. Но оно не было расшифровано, там было написано по опыту прошлых лет с Сухумгесом связь. Да. Но здесь что происходит? Вот эти компании, которые по майнингу, которые предложения имели, это зависело, актуально было, когда цена биткоина росла, тогда они были готовы. Да, сейчас и их предложение тоже от этого зависит, их чуть-чуть порыв восстановить, чуть-чуть тоже погас, да. Это не отозвали. Ну, они пока даже, может, и отозвали, но уже, не совсем так рентабельно, как они тогда предлагали. За год, наверное, купились бы. Но потенциал же на самом деле огромный в этом, даже убери этот майнинг. Мы же понимаем, просто тарифы берем, и по этим тарифам, если пересчитываем, что получаем? Получаем то, что наша позиция, в чем хочу конкретизировать, да, мы не против передачи в аренду для того, чтобы какое-то благо было нашей стране. Мы не против того, что там какие-то инвестиции придут. Нет, мы видим по тому же плану, который предлагает правительство, что потенциал у этой организации, в Черноморэнерго, в рублевом эквиваленте это 6-7 миллиардов в год. Через 2 года, после того, как они счетчики, прибор учета поставят, будут собирать до 7 миллиардов рублей. Тогда неужели мы не можем подождать 2-3 года, законсервировать, как они 30 лет так стояли, перепады, ничего с нами не случилось, и ничего с ними не произойдет за 3 года, да? Когда мы это все здесь сделаем,
Черноморэнерго начнет зарабатывать 7 миллиардов, 1,5 миллиарда на обслуживание себя же потратят, это вообще они будут шиковать, Конъюнктура по 100 может тысяч поменяться зарплаты политически. получать, все у них будет, все остальное вкладывать в сети, 2 миллиарда в год вкладывать по одной перепадной, то есть в течение 3 лет мы можем каждую перепадную восстановить и получить 600-700 миллионов киловатт-часов в год, еще к тому, что мы и так имеем по этой доле там 40%. Вот в чем логика действий власти, я не могу понять. Только в одном. Мы здесь мы же не просто голословно говорим. То, что они делают, это еще раз я говорю, что они просто хотят наш потенциал, наше имущество прикарманить. И вот эти огромные деньги, которые распределяться будут на всю нашу страну, забрать лично себе, своим семьям. 6 миллиардов рублей, если Черноморэнерго будет приходить, мы же понимаем, что 2 миллиарда мы будем там восстановим все же когда-то за 5 лет. Все остальное, это же деньги государства. Государственная компания принесла прибыль. Это деньги попадут в бюджет. На эти деньги поднимутся пенсии, будут делаться дороги, какие-то государственные программы будут, сельское хозяйство. Вот самый огромный потенциал реальный, который у нас есть, который они у нас хотят забрать. Все остальное, это все вилами по воде писано, там сейчас посадим мы там мандарины, может получим что-то там в сельском хозяйстве, построим там гостиницы, может отдыхающие перестанут. А здесь 100% не перестанут потреблять электричество, будут платить исправно, потому что будут стоять счетчики, которые автоматом будут отключаться. Будет процент неплатежей. Процент неплатежей самый минимальный. По практике мы говорим, мы же не просто говорим, вот здесь стоят приборы учета с дистанционным отключением, 90% собираемости. Уже здесь, в Абхазии, уже работает эта система. Вот значит, что они хотят? Значит, хотят они в очередной раз, еще раз говорим, у нас забрать наше имущество, которое вообще весь потенциал на развитие в этом. Вот это единственное, если они смогут все остальное в Абхазии за 30 лет, все забрали себе по 10 раз. Ну нет, там еще есть, есть еще другие активы. Да, но вот этот актив, самый главный актив, который они хотят сегодня взять, вот так разорвать по частям, и на каждой части будет какая-то семья из политической так называемой элиты. Это не элита, их надо по-другому называть, но это время все на свои места расставит, я уверен. 100%. Я еще хотел, если можно, конечно, добавить. Те, кто, видимо, кому мы оппонируем, они на шаг впереди, хотя бы потому, что больше владеют информацией. А теперь становятся и понятными, и подозрительными другие вещи. Огромный проект, повторюсь, апартаментный. Его надо питать энергией. Огромный, не маленький проект, наверное, с аэропортом. Его надо питать энергией. Транзитные дела еще во что-то же тоже выльются энергозатратное в обслуживании этих тем. Теперь дорога, к этому просто там владельцы уже, я так догадываюсь, определены. В аэропорту, понятно, российский инвестор, мы отдаем... Тоже в собственность. Да, нет, на 49 лет в аренду. Но все имущественные права в случае разрыва отношений остаются у них. То же самое соглашение, просто оно это везде еще одно соглашение. Я к тому, что по форме, Почему говорю, вы понимаете, что пул проблем какой, люди просто изымают из государства эти моменты, это хребет государства. Слушайте, это не потому, что мы вредные, потому что мы в оппозиции, нам делать нечего. Слушайте, страна не будет существовать в том виде, в каком мы с вами привыкли к ней. А когда количественно сложатся владельцы, теперь уже намечаемые владельцы, и где-то будут в большинстве своем по происхождению денег, вон там владельцы. Это будут, естественно, не граждане Абхазии. Когда они придут и гаркнут, нам придется менять конституцию. Мне уже это в лицо сказали. Да, так, в кулуарных пока беседах возможно юридический выход из такого тупика, когда мы не будем отдавать или не сможем расплатиться, меняйте конституцию и вступите куда-нибудь, и закроются ваши долговые обязательства. Тогда у меня вообще вопрос. Не отдавать У меня вообще вопрос, мы начали сейчас за здравие, заканчиваем за упокой, но это наш стиль такой. Сейчас Надежду подадим, подожди. Давайте. У меня вообще вопрос тогда, и последние годы, вот мы с тобой это хорошо запомнили, легендарную папку гармонизации. Вот этот документ, я считаю, те, кто его внедрил в нашу повестку межгосударственных отношений и так тщательно идет по реализации этого плана, в котором абхазских интересов, как выяснилось, кот наплакал.
тогда эти люди вообще чем занимаются? Они вот это люди, вбивающие клин в отношения между нашими странами, я такие предположения делаю. Кто нам подсовывает вот такое соглашение по аэропорту, это мы еще придем к вам на эфир и прокомментируем. Я Будем вообще рады. сомневаюсь, что это Да. писалось в государственных структурах Российской, например, Федерации, составлялся этот документ, проект постановления. А что касается теперь хороших новостей, не новостей, или как сказать, надежды, что ли, Пасха все-таки недавно же праздник надежды. Давай ванговать опять. Давай В повангуем. хорошую сторону. Я хочу сказать, что мы не постараемся не отдать вот так, облапошить себя и отдать в частный карман то, что принадлежит тебе и мне. Видимо, слово «наше» теперь надо расшифровать. Слово «наше» это значит, оно принадлежит рядовому члену партии Амцахара, партии Айтайра или любому беспартийному абхазцу. Не надо думать от того, что мы оппозиционные к нынешней власти, только о себе говорим. И тому, который вообще ничего не понимает в политике и экономике, это и его часть, гражданина Абхазии. И мы не позволим этого просто так сделать. Ни в юридическом смысле, ни в неюридическом смысле. Это просто хамство, которое наши потомки нам не простят. У нас есть вся возможность, Гарри, по-моему, вполне подробно или там не подробно достаточно изложил, как мы можем сами себе помочь. У нас нет, по большому счету, проблем на самом деле, кроме тех, что мы сами Искусственно себе создаем. создаются, да, наши Ну, я вот, мелочами. мы об этом, кстати, очень много говорим в студии и вообще и в публикациях, наверное, и так далее. Мне кажется, вот лишать абхазского народа, и лишать абхазский народ того, чтобы он был хозяином вот на этой территории, это на самом деле преступление, которое никогда никому не должно быть прощено. И вот ты сказал об аэропорте, мы говорим об апартаментах. Я еще раз просто хочу возвращаться к интервью Резу Платоновича, которое он давал, кстати, в 2020 году в передаче «Лидер». И он сказал о том, что я буду отговаривать инвесторов вкладывать в Абхазию, пока у нас такая ситуация с энергетикой. Да. То есть там говорилось тогда о заводах, он просто упомянул. Но, наверное, мы все вместе тогда будем отговаривать, инвестировать в Абхазию, в апартаменты, например, или мы будем вместе все уговаривать инвесторов не инвестировать в аэропорт, раз у нас такая тяжелая ситуация с энергетикой. Просто когда вот эти анализируешь публичные высказывания, не только сейчас Реза Платоновича, здесь просто эфир такой энергический, когда анализируешь выступления главы государства ли, премьер-министра ли, или там других высоких чиновников, то ты понимаешь, что а чего они вообще хотят от народа, чего они хотят нам предложить. Ну, явно не того, чтобы мы были хозяевами на этой территории. Нас просто лишают всех активов, вот энергетический будет, там транспортный будет, просто земли, да, нас просто хотят всего этого лишить, а другие хотят это купить. Вот мы есть посредники, которые будут прекрасно жить. Ну, я думаю, что вот здесь поддержу. Посредники — это наша власть. Да, не хочется, кстати, не хочется, да, все эфиры такие, чтобы мы там негатив, мы все хотим каких-то хороших шагов, но если ты легализуешь майнинг, у тебя от этого это контрольный выстрел в энергетику. Если у тебя... Там явно последовательность, если у тебя на Чугваре там провода провисают, и потом ты чуть ли не как бы заявляешь силовым структурам, там деревья виноваты, они быстро срезать расследование полгода уже идет. Многолетние. То есть эти шаги говорят о том, что на самом деле в данном случае государство плохой управленец. Ну, я думаю, что с выводами, я думаю, что мы народный управленец, собственник. Я специально сейчас сказал управленец. Здесь плохой управленец. Вот они плохие управленцы. Вот я не знаю, как что это доказывать, все их действия. Но они не просто плохие. Вот есть люди, которые не знают, что делать, совершают ошибки, а потом их осознают, пытаются исправить. Здесь у этих конкретный умысел. Ограбить прям до нуля наш народ,
и потом жить дальше припеваючи. Вот только вот это прослеживается. Другого здесь нельзя никак там приукрасить, хотим что-то, может, слишком оценочные наши там это мнения наши, мы, может, там переходим какие-то рамки, но уже все понятно уже, что они хотят сделать. Это банда людей, которая прорвалась во власть. Без определенных планов, вообще ни в какой сфере, ни в каких отраслях. Пришли, уже 3 года мы вообще никаких реформ предполагались, которые там звучались, обещали. Ничего, кроме того, что надо продать, надо отдать, надо уступить суверенитет, земли, энергетику. Больше повестки абхазской мы от них так и не услышали. Ну, я думаю, Наши что и не попытки услышим. вернуть их к абхазской повестке, что мало попыток было. Да. Все политические силы говорят, вернитесь к абхазской повестке, не слышат. Что, как с ними быть Так, дальше? мы совсем ушли, Да, поэтому безусловно. это я виноват. Да. Раз ушли, Ты нас увел. раз ушли, я бы хотел сказать пару слов. Я согласен с тем, что сказал Гарри, ребята. У нас сложилась такая ситуация. Вот 1,5 года назад, когда здесь был эфир, я реально удивлялся, вот, когда вы рассказывали, вы еще депутатами были, я удивлялся, думаю, не может быть, сегодня я уже не удивлен, потому что я четко прослеживается тенденции. Сегодня мы стоим перед ситуацией, когда полностью ландшафт нашей страны, к которому мы привыкли политически, физически, демографически, он готовится к изменению. То есть у нас есть либерализация энергетики, единственная отрасль более-менее, которая нас держала. Мы тогда говорили о сохранении национальной энергетики, сохранении социально ориентированного тарифа. Социально ориентированного тарифа у нас уже нету. Национальная энергетика тоже вот-вот, если дать на откуп тем, кто должен это вести эти отрасли, то тоже ее не будет. Мы стоим перед апартаментизацией страны, когда у нас население нищее, бедное, даже за квартплату не могущее платить, где у нас реальная проблема с жильем, мы апартаментами хотим заселить нашу страну, лучше ее, наверняка лучше ее части, иноземным населением. Причем к тому же у нас нету никаких тенденций к какому-то правовому государству, у нас нету никаких рычагов влияния легальных на власть, то есть их не существует. Мы можем обращаться к разуму, можем обращаться к национальным интересам, к совести, подавать в суд, идти в прокуратуру, реакции нет никакой. То есть у нашего народа еще помимо имущества хотят отобрать саму реакцию на недовольство. Если исходить за 1,5 года, в принципе, было много инцидентов, связанных с охранительными структурами, которые имели определенные воздействия, конфликты с активными людьми за какие-то, может, слова, публикации и так далее. Мы видим, как нас хотят лишить выбора, у нас нету такого хорошего прямого контакта, доступа к национальное телевидение. Никакого нету, ни хорошего, ни плохого. Есть какие-то разговоры, переговоры, но все это Почему идет, это предмет переговоров? к затягиванию, им нужны какие-то поводы информационные или так далее. Не знаю, может, ситуация изменится, я надеюсь. Но пока ничего такого не видно. То есть мы стоим перед тем, что реально есть группа людей, чиновников, которые хотят полностью воспользоваться нашим имуществом, нашим будущим, нашими национальными интересами. При этом ничего не делается для простых людей. С социальной точки зрения не решаются национальные вопросы. У нас вообще как будто нет национальных интересов, у нас не продвигается ничего абхазского. Сегодня у нас даже, я считаю, мы на грани того, не то, что у нас какие-то национальные интересы затронуты и под угрозой. У нас даже наша национальная идентичность под угрозой вот-вот. Поэтому, я не знаю, если
нету легальных способов влияния на ситуацию, абхазский народ всегда найдет другие пути влияния на эту ситуацию. Я уверен, что вот эти планы, они не будут реализованы. У меня есть такое убеждение. Я думаю, абхазский народ придет к правильным выводам, и мы, может быть, на этих примерах покажем, что такое дисциплина финансовая, что такое ответственность, что надо пересматривать наши подходы в этом плане, и, возможно, это будет тем, я надеюсь, тем поворотным моментом, когда мы вернемся к строительству нашего национального, социально ориентированного государства, который будет для всех граждан Республики Абхазии и который будет развивать абхазский язык, абхазские традиции, абхазскую культуру. И в первую очередь будет направлен на внутреннего потребителя, потому что, ну да, инвестор это хорошо, инвестор это отлично, но не везде, не всегда мы должны понять, где он нам нужен, мы должны понять, где мы его будем вовлекать, а некоторые вещи, ну вот, если был план еще 3 года назад, как мы свою энергетику можем. Больше даже. Да, больше даже. Ну, и он был не реализован. То тогда причем народ, причем люди, если снизу это предлагалось нам депутатами, активистами, но это не было реализовано, значит проблема наверху. Подожди, еще один аргумент уберу. Депутатами, не депутатами, Ну, он озвучен, он разработан был специалистами, экономистами, ну, юристами. Да, людьми, которые могут что-то сказать. Ну, для меня ситуация сегодня, она реально, я очень обеспокоен, это очень тревожно. Но я верю в абхазский народ, верю, что он сможет защитить свой интерес, свое имущество. На этой позитивной ноте, да, я думаю. Я хотел ответить еще на вопрос. Я бы хотел обратить внимание, что вот об экономической целесообразности тех тезисов, о которых сейчас идет речь, о разгосударствлении энергетики, значит, аэропорта, аэропортской инфраструктуры и так далее. Здесь надо учесть, что если в стране существует единая энергосистема, то это и национальная безопасность. Если в стране существует один аэропорт, то это национальная безопасность. То есть эти вопросы всегда должны быть обязательно, когда нет альтернативы, они должны быть государственные, и в нем заключается национальная безопасность. Для того, чтобы снизить риски, да, ну, создавайте параллельно, да, стройте второй аэропорт, да, делайте, но один единственный аэропорт делать частным, это, я думаю, совершенно и с неизвестными собственниками, да, которые, от решения которых зависит, будет он в военное время, да, функционировать или нет. Например, я привожу пример, да, или с неизвестными собственниками в энергосистеме, которые могут в любой момент отключить ее, и ты окажешься без своей электроэнергетики, да. То есть такие вещи, когда они представлены в единичном, да, они нигде не делаются частными, то есть и тем более с иностранными инвестициями, да, тем более с иностранными инвестициями. Поэтому мне кажется, здесь вот эти вот, когда Алхас говорил о том, что какой-то цепочки, и, наверное, надо во главу угла поставить вот эту фразу, что мы не можем осуществлять собственную безопасность, мы не способны сами осуществить безопасность. То есть вот эта цепочка говорит о том, что мы, если у нас не будет собственной энергетики, у нас не будет собственной армии, у нас, конечно, мы не можем. Но не надо из-под нашей национальной безопасности выбивать эти стержни, да, на котором держится национальная безопасность. Поэтому
Мне кажется, здесь очень глубокие такие проблемы, которые мы сегодня обсуждаем, они затрагивают национальную безопасность, и они очень серьезные. И мы здесь не должны ни на каком этапе нигде не уступать, и для того, чтобы поднять в это неспокойное время, совершенно все понимают, в какой мы ситуации находимся, ослабевать, чтобы абхазское государство ослабело, теряя какие-то рычаги и потенциалы, которые у нее существуют. Спасибо. Что-то добавите? Я бы добавил, вот, Ливан правильное звучание нашему разговору сейчас добавил насчет безопасности национальной. Безусловно, двумя руками поддерживаю вот этот тезис. И вот с Гариком, вот, допустим, от фонда, допустим, АМТа, неважно от кого, мы обратимся в парламент с просьбой рассмотреть повторно вопрос проекта о стратегических объектах, который, по нашему мнению, несмотря на действующий закон о приватизации, как оказалось, совершенно не защищающий наши объекты стратегические, единственные по природе своей, и рассмотреть этот проект закона, а в идеале его принять, дополнить там, и так далее на злобу дня. Как выяснилось, все насмешки, которые мы выслушали в свой адрес, представляя этот проект в 6-м созыве, как выяснилось, совершенно не насмешки, а реальные вот угрозы по потере этих стратегических объектов. Вот предметное предложение, дополнение. В завершение, Да, можешь, конечно. уже столько всего сказали, просто хочу как бы обратиться к нашему обществу, к нашим гражданам. Когда мы говорим о инвестициях, когда мы говорим о их необходимости, вот в сфере обсуждения нашей электроэнергетики каждый гражданин может стать инвестором для того, чтобы развивать нашу инфраструктуру. Я уже озвучил цифры, они реальные. Вот если наши граждане будут платить за свет, это будет за электричество потребляемое, это 6-7 миллиардов рублей, которые будет, почему еще раз хочу вот закрепить, вот эти 6-7 миллиардов мы можем потратить на аэропорт. Вот всего там 5 миллиардов надо на восстановление аэропорта. Мы можем потратить на все, что мы задумаем, на все, что мы захотим. Гарик, это распространение, есть государственные займы. Да, я есть вообще говорю, даже ценные бумаги. Иван, я что хочу сказать? Под гарантию государства. Даже если нам не дают, короче, даже инструментов очень много. Вот здесь очень много вот реальность вот такая, где есть наши общие деньги, мы можем их использовать на развитие, наше же развитие. Что здесь непонятного, я не знаю. Почему мы должны слушать тех же людей, которые нам повесили железнодорожный кредит, которые уничтожили нашу энергетику, которые принимают решения антиабхазские во всем вообще. Почему мы не должны встать все вместе и сказать «Шанкл, баба, усари, хами, аугзам, шанкл, айсра, амцаку, наша прыцшус, и взыкамцит, и взейчумкайт, и наша и все здравые силы соберемся, и мы выберем свой путь правильно. Вообще ничего сложного здесь Он нет. уже выбран. Здесь нашему обществу навязывают какую-то сложность, какие-то сложные теоремы. Слушай, ничего сложного нет, надо просто любить свою страну, надо делать, работать ради блага общего. И больше никаких здесь формул нету. Вот этим я хотел завершить. Спасибо. Чуть-чуть, может, эмоционально, но большое вам спасибо за возможность предоставленную. Ну, мы вас всегда ждем. Я думаю, что надо чаще, чем раз в 1,5 года, потому что событий много, да. Предсказатели, редкие встречи. Вот аэропорт можно обсудить. Сейчас, завершая эфир, вот тут для себя отметил несколько, мне кажется, вот таких важных моментов. Уже там 3 года этой власти показали, что она с каждым днем, к сожалению, теряет легитимность. У нее есть, мне кажется, 2 выхода. Или она разворачивается уже лицом к интересам национальным, к своему народу, или она приведет, к сожалению, к очередному, да, глубокому кризису. И я вот в случае этого кризиса, турбулентность. Да, я вот хочу как бы, Алхаз, вот к твоим словам вернуться. Я рассчитываю, что даже если вдруг власть это не повернется лицом к народу,
что мы кризис переживем и, может быть, наконец-то уже пойдем по пути правильному, по пути строительства государства. И вот когда мы говорим власть, я хочу тоже этот момент отметить, что это не касается всех абсолютно людей, Конечно, которые да. работают во власти. Потому что Очень много специалистов. конечно, там. то есть просто нужно вот этот потенциал, который есть везде, во всех сферах, во всех группах, и тот потенциал, который еще не выявлен, потому что есть недоверие к власти, недоверие к политикам, и оно, к сожалению, обосновано, это недоверие, потому что политики раз за разом обманывают свой народ. И я думаю, что вот нам нужно на самом деле вот остановиться, наказать виновных хотя бы раз, и потом пойти по правильному пути. И да, я прошу подписываться на Апсны Хабар, делиться нашими видео и ставить лайки, потому что, как говорит Анзор, это продвигает наши видео. Абзер, спасибо за участие в эфире.